Так, ребята, всем привет! Сегодня мы на новом объекте. Что это у нас? Тоже двушка, да, считается у нас. Вот. Сегодня вот только мы первый день, сегодня понедельник. В субботу завезли инструменты. И сейчас быстро, вкратце покажу, что будем делать. Эту дверь мы вторую защитную поставили, там уже заказчики поставили новую дверь, а эту поставили защитную, чтобы в случае чего сейчас мы будем разбирать перегородки, если что-то упадет, как бы обезопасим и оставим целую эту дверь, да? Далее, здесь вот у нас санузел. Так, что у нас в санузле? Ну, будем снимать штукатурку до кирпича. Здесь будет устанавливаться ванна, инсталляция, тумбочка, здесь в виде столешницы. Так, вот унитаз тоже привезли. Так, что у нас? Полотенчик у нас убирается, отрезается. Так, вкратце пробежимся. Проем у нас будет смещаться вправо. Дальше. Вот Игорь уже начал ломать, я говорю, подожди, дай хоть запечатлеть, как было. Вот эта будка разбирается, вот это полностью разбирается. Это у нас несущая стена, она остается. Вот здесь будет кухня, вот здесь мы будем фальш-стену делать под, ну видите, колонны, все вот эти ступеньки здесь. Вот так дома сдают с такими ступеньками, потом как что, кухню подрезать что ли? Вот здесь будем тоже фальш-стену делать. Так, дальше. Вот здесь такая промежуточная комната есть, перегородка из сибита. Так, в принципе, вот здесь ванна акриловая. Привезли уже. Так, и еще одна комната. Тоже в углах колонны находятся вот такие. Что здесь у нас? Ну, стены, конечно, кривые здесь. Так, относительно. Ну, здесь, кстати, более-менее. Так, ну, в принципе, все. Сейчас на тебя упадет плита какая-нибудь. Что, все? Надо было работать?
Так, ребята, всем привет! Сегодня покажу квартиру, которую мы уже закончили. И давайте рассмотрим. Это двухкомнатная квартира получается. Вот. И сейчас я нахожусь в коридоре. Вот. Здесь мы делали все под покраску. То есть клеился флизелин и как бы красили стены, да? Вот. Вот справа у нас санузел. Сейчас давайте посмотрим, рассмотрим. Так, вот такой вот получился санузел. Сейчас вот так сделаем. Ну, что мы здесь сделали? Здесь установили ванну, установили также инсталляцию. Такой вот короб получился. Кстати, дизайн это все заказчик сам разрабатывал. Ну, с супругой. Вот. Здесь также были два короба, мы их полностью все позакрывали. Так, вот такой вот смеситель. Красивенький, черный. Кстати, вот часто попадаются уже вот. Также здесь обыграли вот так. Установили столешницу. Здесь стоит машинка. Здесь далее будет делаться тумбочка. Это уже под заказ будет делаться все. Вот. Это уже не мы ставили, полочки сделали здесь. Как бы уже мы в принципе давно закончили, но здесь уже так по мелочи я кое-что помогал. Вот, в частности, сегодня я повешал сегодня эти стеллажи. Ну, повешал, закрепил, а они уже сами будут распределять, на какую сторону их надо. Вот, кстати, вот этот тамбур мы тоже, ну не тамбур, как он называется, гардероб, да, мы тоже его делали перепланировку здесь. Вот сюда установили счетчик. Здесь вот счетчик такой вот, полностью все врезали. Кстати, здесь от стеночки никак ничего не клеилось, просто покрасилось как есть. Стены подготавливались под обои и просто прошлись краской. Так, вот двери. Вот, кстати, вот видите, тона какие: черная, белая, серая, да? Даже вот, если рассмотреть дверь, даже, да, черные вставочки стеклянные, ручка черная, даже навесы, видите, черные. Как бы это тоже дизайн такой. Так, вот он получается. Также перемещали проем. Вот. Здесь, в принципе. Так, заходим на кухню. Это вот кухонная зона. Сейчас они, ну, уже вот перед Новым годом, да, уже, наверное, не успеют. Сейчас они ждут сборку кухни. Им будет устанавливать кухню. Вот. Здесь вот эти были колонны, как я раньше показывал, да, показывал, колонны были. Вот, и как бы обсуждали с заказчиком и пришли к тому мнению, что полностью надо это все закрывать сибитом, чтобы потом повешать сюда ровную кухню и поставить ровную, ну, и, то есть поставить кухню, да, без вот этих всех колонн, да, и также и ящики. Вот здесь керамогранит наклеили. Здесь вот как раз колонну делали под размер, чтобы вписался сюда диван. Также кондиционерщики здесь тоже наши поработали. Ну, это уже будет потом устанавливать. Вот телевизор тоже помогал тоже повешать. Повешали заказчикам. Такой здоровенький. Здесь у нас ПВХ плитка лежит, беззамковая. Проем мы обыграли таким образом. Получается, просто сделали проем выше наличника. Вот можете посмотреть. Выше наличника проем. И в нем же стоит, в этом же проеме стоит еще одна дверь. Сейчас мы все просмотрим полностью. Вот. Выключатели, розетки черного цвета. Стеночки все, да, под покрасочку. Вообще изначально они хотели какие-то обои клеить. Ну, короче, стены подготавливались под обои. Так, ну, в принципе, нормально все смотрится. Уже как бы шторы повешали, со шторами уже видно уже полноценный, да, дизайн. Плинтуса белые,
ну, под дверь, да. Ну, они с ПВХ плинтуса идут. Так, в ванной мы были. Вот здесь в коридоре одна подсветочка такая. Ну, в принципе, нормально. Вот. Давайте дальше смотреть. Здесь у нас это такая промежуточная комната. Изначально они хотели делить ее какой-то стеклянной перегородкой. Но пока это все отменяется, здесь даже и закладную не стали делать. Все как бы, она такая и будет. Что здесь будет стоять компьютер. Так как здесь мы тоже выводили блок розеток. Вот здесь вот это отверстие идет с кухней, да, оно идет одно. Это чтобы HDMI кабель оттуда передавать, либо туда, да, вот. Ну, здесь повешали турник так, чтобы заказчик занимается спортом, вот, чтоб тягался. Тоже уже вот шторочки, в принципе. Еще есть такая интересная вещь, на этой квартире первый раз мы такое сделали, да, смотрите, специальный такой профиль. Сейчас я покажу, вот специальный профиль, как он называется, гардина, да? И вот эта специальная гардина такая, она идет сразу же, блин, как же объяснить, вот гардина становится, да? И вот это, ну, вот эта часть, которая получается, она не красится, это тоже такой узкий натяжной такой потолок. Он вставляется прямо в гардину, это уже гардина такая продается. Прям в гардину вставляется, и там же также крепится багет. Тоже вот такой момент, когда кондиционерщики тянут, там, да, бывает, чтобы им не штробить плиту, можно, ну, вот таким образом обойтись, да, раз. Понятно, что здесь в кухне тоже все розетки сделали полностью под размер. Здесь есть также и переключатели, например, здесь выключил. Здесь я пришел, ну там на диване сидишь, надо выключить, выключил, включил здесь, да, вот. Люстра, кстати, с музыкой, и музыка так еще нормально играет. Так, ну пойдемте еще одну комнату посмотрим. И на этом, наверное, все. Здесь, в принципе, больше показывать нечего. Вот она у нас еще данная комната. Спальня уже, да, взрослая, вот. И сейчас вот этот паласик, это песика. Сейчас мы его покажем. И сейчас мы его просмотрим. Так. Ну и вот она, еще одна спальня. Здесь вот пес заказчика. Торт ждать тебе сказали. Так, вот она спальня. Угол, 2 окна. И здесь вот сделали перегородку, как обычно делаем, под 60, под шкаф. И верхнюю закладную тоже сделали с гипсокартона. Вот здесь делали тоже, сейчас я вот так сделаю. Вот здесь делали тоже такую вставочку, так как вот здесь торчала колонна, угол. Ну, смысла не было, пришлось вот нам вот так ее обыграть. Все как бы. В дальнейшем здесь встанут, получается, двери на заказ. И, в принципе, все, шкаф будет готов. Вот такие тоже занавесочки уже хозяйка повешала. Такой интересный на самом деле дизайн. Сделали подсветочку, кстати, обои здесь уже под покраску уже с таким, ну, с фактурой с такой, да. Это что-то такое на декоративную штукатурку похоже. Вот, и такие вот светильнички. Светильники такие тоже повешали. Ну, естественно, под них, под каждый светильник розеточка, и под каждый светильник идет ну, свой выключатель. Ну и здесь то же самое. Здесь то же самое. Сделали сразу вывода кондиционера. Естественно, потолок. Потолок с такой же вставкой, как я там ранее показывал, с гипсокартона, то есть с натяжного потолка. Вот. Ну, пол одним контуром. Торт. Че, пойдешь все? Пойдешь к маме? Передай привет. Тебя будут смотреть мама с папой. Иди, ладно, иди. Иди, там тебя ждут. Так. Все, в принципе, показал. Кому понравилось, ставьте лайк, пишите комментарии. До новых встреч. Тор, можно тебя погладить? Хороший Тор. Тор его, оказывается, зовут. Такие ногти у него разноцветные.
Какая это порода? Американский були. Були? Були. Американский були, кто будет спрашивать. Папа идет.